А кто стучит за стенкой? А кто стучит за стенкой? А кто стучит за стенкой? Мне 32 года. В прошлом я программист. Сейчас работаю трубочистом в ДС. Да, натурально трубочистом. Обычно для всех новость, что такая профессия еще существует. Но да, в трубочисты попал случайно, 3 года назад, когда сдохла микростудия, в которой мы пилили бизнес-процессы для всяких контор и заводов. Короче говоря, я искал вакансию промальпиниста, но случайно наткнулся на эту. Название конторы я писать здесь не буду, их даже в ДС не так много. Всего в конторе 9 человек, 3 бригады по 2. Шеф, вменяемый вполне мужик, бухгалтерша и то ли зам, то ли секретарь, я так и не понял, что точно делает этот хлыщ. Кроме как ищет клиентов, звонит и ведет группы в соцсетях. Имеем небольшой, но стабильный гешефт. Занимаемся монтажом и обслуживанием дымоходов для каминов и бойлерных вент-конструкций в офисах, здоровенных койлов в торговых центрах, ну и, конечно же, чистим те самые дымоходы. И не надо шуточек про дымоходы, уже не весело. Но чаще чистим и обслуживаем вент-каналы в панельках. От чего чистим? Поверьте, оно ужасно засирается, особенно в старых домах, а в заведениях общепита вентиляция изнутри – зрелище просто блевотное. Точнее, мы занимались этим. Я туда точно не вернусь, и в свете событий конторе кирдык, скорее всего. Я лично вообще собираюсь переезжать в деревню, как только продам свою квартиру, и к панельным домам-городам больше приближаться не буду никогда, и вам не советую, но кто послушает-то? На самом деле это целая наука, что касается трубочистов. На все есть нормативы, сотни нюансов, которые я расписывать не буду. Гуглите сами, если охота. Большая часть работы на крышах панелек и сталинок. Старых домов меньше, так как тут не Питер, но у них с вентиляцией обычно самый швах. А к нам обращаются тогда, когда уже совсем жопа, когда на кухне чуешь, чем сходивший в сортир сосед отобедал. Инструмент у нас самый простой – гиря и ёрш на длинном тросе, как в средние века. Этим пробиваем и чистим вертикальные шахты. Для горизонтальных есть гибкий стальной тросик, как у говночистов, страховочные пояса еще. Из современного широкоугольная камера с подсветкой и светодиодов на конце длинного гибкого щупа. Щуп проталкивается с крыши в вентиляцию любой конфигурации. Картинку смотрим на ноутбуке или мониторчике от автомобильного регистратора. Так осуществляется первичное исследование состояния канала, поиск причин засора и так далее. Ну все, вроде ситуацию в целом очертил, теперь сама история. Извините, что будет коротко, нервы не железные. К нам обратился мужик с жалобой на постоянные предметы в вентканале. Чтобы вы понимали, вентканал есть в каждом подъезде. Вертикальная шахта немалого сечения, идущая с первого этажа и кончающаяся на крыше, такими домиками. Вы их видели. Иногда есть отдельные каналы, сателлиты, под туалет или кухню. Строение зависит от серии дома. Канал бывает бетонным или жестяным. Его может быть видно в квартире. Выступающий из стены распределительный короб проходит в каждой квартире. Ветвится на отдельные помещения трубами более узкого сечения. Чего только люди не делают с ними. Свои рукожопые врезки с вытяжек иногда прямо в общую шахту, чем нарушают схему давлений в ней и воняют своей готовкой на 3 этажа вверх и вниз. Запускают там привода, ставят клапана, перегородки. Некоторые вообще его ломают, чтобы поставить бытовую технику, или забивают нахрен. В общем, смиритесь с тем, что за стеной вашей квартиры есть вертикальная шахта, в которой царит тьма и постоянно гуляет затхлый ветер. С мужиком-клиентом история была такая, что его малой сын и жена говорили, что по ночам что-то стучит им в стену, и вроде как неравномерно, с интервалами, но потом стуки и поскребывания повторяются. Стучало в стену туалета, санузел раздельный. Сперва грешили на поехавших соседей, но нет, их в то время вообще не было в квартире.
Мужик простучал стенку и смекнул, что что-то долбит ему из вентиляционной шахты. Малой его так и спрашивал, кто, мол, там стучит за стеной. Ссаться начал по ночам. Или еще что. Короче, мужик нашел нас и вызвал. На первичный осмотр приехал я один. Я с ним и говорил. Вообще бригада меньше, чем из двоих по ТБ состоять не может. Но первичный можно и одному. Если вы решили, что вот она крепота, то разочарую. Ситуация достаточно обычная. В шахте может оказаться что угодно, вплоть до кошки или голубя. Всякий мусор, тряпки, пакеты и так далее. Обычное дело, а стучало оно и днем. Просто днем шумно и не слышно. Да и воздушные потоки ночные от дневных немного отличаются. А причина стука в шахте всегда ветер. И то говно, что там застряло. Банально раскачивается. Просто малой попался впечатлительный. Ну и клиент занервничал. Взял я в общем ключ от чердака. Расписался, полез. Нашел нужный выход. Разложил на гудроне крыши моток троса с гирей, ноут, бобину, кабеля от камеры. Начал проталкивать камеру вниз по шахте. Закурил заодно. Все как обычно. Гирю я с собой взял, чтобы, если получится, быстро почистить шахту. По ТБ работать одному нельзя, но и шеф по головке не погладит, если бригаду лишний раз придется из-за ерунды гонять. Здание, кстати, было 12 этажей. Панелька серия P46. Если кому интересно. В общем, травил я себе кабель потихоньку, посматривал на экран. На экране рывками перемещение вперед. На самом деле вниз. По бетонной шахте. Довольно чистой, кстати. Картинка типичная. Видно вперед на пару метров. Дальше чернота. И вот тут случилось говно, ребята. Полное говно. На кабеле есть метровые пометки желтой краской, которые я считал. Клиент жил на 7 этаже. Поэтому, как я к месту приблизился, стал смотреть в монитор, не отрываясь, и заметил, что вместо поросли сухой пыли на одной из стенок канала что-то вроде черно-бурой слизи с комочками и наростами. Но только на одной. Немного похожие бывают от самодельных кухонных вытяжек, которые и жир с салом с плиты всяко затягивают. Но тут оно было скорее как плесневые сталактиты. И чем больше я стравливал кабель, тем наросты становились длиннее и кустистее, что ли. Я хер к носу прикинул, провод повертел и понял, что грязная та стенка, которая прилегает к квартире клиента. И такое дерьмо на ней наросло, что впору СЭС вызывать, серьезно. Абсолютно нездоровое что-то, болезненно бурое и мягкое. Ну, это мне показалось, что бурое, камеры у нас-то черно-белые. Картинка монохромная. Точно на уровне 7 этажа я остановился, но там не было ничего, кроме этой самой плесени. Ничто не зацепилось, болтаясь за провод или арматуру. Ничего такого. Подумал еще тогда, помню, про то, какие споры эта растительность может распространять по всему дому. Стал спускаться и заметил, что со стенкой шахты что-то не так. Вернулся назад. Вот стою на крыше в своей робе, держу кабель, смотрю в сторону на ноутбук и натурально охуеваю. На бетонной стене общей шахты на уровне квартиры клиента, покрытые плесенью, но все равно отчетливые выбоины, царапины, недоковыренные дырочки какие-то. Полное ощущение, что кто-то очень долго лез сквозь железобетон и успешно лез. Я вижу арматуру, а сами углубления глубиной сантиметров 5-6. Сама стенка не намного толще. Здесь я занервничал. Да, но болезненным мистицизмом отродясь не страдал. Да и не пацан уже. Может, при строительстве обкололи бетон, а плесень лезет из чьей-нибудь кладовки в подвале, где 3 мешка картошки на год забыли. В общем, стал опускать камеру дальше, решив дойти до низа. Длина кабеля позволяла, конечно. И так оно и оказалось. На 5 этаже уже все стены шахты были в толстом слое плесени. Старался как мог не изгвоздать привод. На уровне 3-го этажа из темноты, на границе видимости, на меня уставилось безглазое белое лицо. Это было похоже на неподвижную маску из фаянса, смотревшую прямо в объектив. На месте глазниц черные дырки. Вообще не видно ничего. От внезапности я на долю секунды опустил кабель, и он соскользнул в метр вниз под собственным весом.
Картинка на мониторе прыгнула вперед прямо к белому лицу. Ничего все равно не увидел, только эту маску и темноту за ней. Но когда я тут же крепко схватил кабель, лицо стало приближаться само. Матерясь от ужаса, я как мог быстро вытягивал кабель, уставившись на монитор выпученными глазами. Взмок насквозь холодным потом, стало тошнить. Неподвижное лицо то пропадало в темноте, то оказывалось близко к камере. Оно преследовало светящуюся камеру, и оно, как я понял, в один момент добралось до крыши. Клянусь, я уже слышал из отверстия шорох и хлюпанье, с которым оно перемещалось там внизу. Кажется, уже даже не матерясь, а поскуливая, как побитая собака, я на автомате наступил на шнур, нагнулся, подобрал гирю и бросил ее в шахту. Гиря мягко ударилась об эту тварь и сшибла ее вниз. Это я понял потому, как разматывался трос. Тварь не издала ни звука, но шорох и хлюпанье прекратились. Какое-то время у меня ушло на то, чтобы выбрать весь кабель целиком. На мониторе было пусто. Когда камера вылетела из трубы, я потерял равновесие и ударился спиной о перила крыши, чуть не упал. Затем выбрал трос с гирей. Вся гиря была в том черном, типа отработанного моторного масла. Обтер о крышу штаны спецовки, покидал все добро в сумку и сбежал. Поехал сразу домой. По пути гнал, разбил бампер о бордюр, ну и хрен с ним. Машина моя, а не конторы. Дома разделся, робу сунул в корзину, мылся кипятком. Мне почему-то казалось, что если на мне будет та слизь, тварь с пародией на лицо сможет найти меня по запаху. Позвонил, сказался больным. Сказал, что по последнему клиенту при первичном обследовании ничего не увидел. Вечером встретил дочь из школы. Накормил и рано отправил спать. Достал водку из морозилки и напился. Утром стало полегче, хотя раскалывалась башка. День я сидел дома и думал о всем этом. Позвонил хлыщ с работы. На утро записывал меня в бригаду на выезд к тому самому дому. Доделать дело. Сказал ему, что завтра выйду. Вечером забрал дочку из школы сам. Я видел то, что видел, понимаете? Я не решил, что мне там почудилось или вроде того. Но с работой сейчас все очень плохо, а у меня малая дочь, и я не Рокфеллер. Вдвоем с напарником уже вроде и не так страшно. Про себя решил, что посмотрим вместе до 7-го этажа, ниже не пойдем, а просто свалим оттуда. Не нашли ничего и не нашли. Короче, успокоил я себя. Вечером еще выпил для храбрости. Утром заехал в контору за Серегой и напарником. Выдвинулись. На крыше я первым делом надел пояс и пристегнулся карабином к перилам. Серега хмыкнул, но ничего не сказал. По технике безопасности так и так надо пристегиваться даже на плоской крыше. Но сам он не стал. Начали опускать камеру. Я травил, Серега смотрел на экран и командовал. Плесень на стенках теперь доходила до 11-го этажа. Сергей вслух рассуждал, что это может такое быть. Я молчал про себя и повторял: ниже 7-го не пойдем, хоть ты что. Но ниже не понадобилось. Эта тварь ждала нас на 7-м, понимаете? Устроила типа засаду. Мне экран ноута видно не было, но я все понял, когда Серый закричал. Тут же провод выдернули у меня из рук с такой силой, что если бы не перчатки, трындец ладоням. На этот раз все было очень быстро, я успел услышать из винтканала шум и бульканье, и что-то еще. Отпрыгнуть в сторону, Серега как раз поворачивался, и выход канала будто взорвался. Жестяной навес от дождя над ним улетел, громыхая в сторону. Из черного подвала во все стороны брызнули какие-то гадкие черные нити или полоски. Был звук вроде взлетающего реактивного самолета, глухой утробный вой, повысившийся за секунды до уровня истошного визга. Видимо, часть шума издавал я орал и не мог остановиться. Под этот визг мне показалось, что над краем кирпичной кладки, среди клубящейся и липкой на вид массы, показалось то самое лицо-маска. Но смотрело оно не на меня. Сергея схватила поперек тела черная лента, почти прозрачная на просвет, как нефтяная пленка. Его сразу затащило внутрь шахты,
Он даже не успел до конца повернуться, не успел завершить свое движение. Поднялся в воздух и с криком, сложившись пополам, пропал в отверстие, слишком узком для человека. Меня что-то ударило в грудь, и, опрокинувшись за перила ограждения, я упал с крыши. Окончательно отключился уже в падении. Придя в себя от резкой боли в животе, я был не испуган, а предельно спокоен и сосредоточен. Сразу понял, что вишу на страховке на высоте 12 этажа, а поверку наша страховка последний раз проходила при Царегорохе, но все же она меня спасла. Как скалолаз, цепляясь за веревку и упираясь ногами в стену, я взобрался обратно на крышу. Там был бардак и пятно черной дряни 3 метров в диаметре, с центром в виде выхода вентканала. Никакой крови не было. Сняв свой последний комплект спецовки на чердаке и оставшись в майке и трениках, я сел в машину и поехал в школу. Забрал Настю с урока, странно на меня поглядевшей математичке объяснил, что какое-то время надо посидеть дома. Позвонил на работу и сказал, что увольняюсь, после чего вытащил и выкинул сумку. Пару раз кто-то приходил и звонил в дверь, но я даже к глазку не подходил. Завуч объяснил по домашнему телефону, что Настя по семейным обстоятельствам какое-то время не будет ходить в школу, взяв задание по домашке вперед. Почти 2 недели все было нормально. Я выходил только в магазин возле дома. В конце концов я успокоился. Живем мы в другом конце Москвы от того дома. Работы у меня больше нет, но есть 1060 в заначке, на какое-то время хватит. Зарегистрировался на фрилансерских биржах. Решил тряхнуть стариной. Все стало очень плохо вчерашней ночью, когда дочка растолкала меня храпящего на диване и спросила: «Пап, а кто там стучит за стенкой?» Вот так вот, кто стучит за стенкой. Это было вчера. Тот мужик сказал, что до того, как он нас вызвал, стучало неделю. Значит, я видел повреждения на бетоне, возникшие за целую неделю. Значит, у меня есть какое-то время до того, как эта сука проест себе дорогу в квартиру. Видимо, сопутствующие каналы, идущие в ванную и в туалет, для нее слишком узкие. Не знаю, как она нас нашла. Наверное, это моя вина. Я только недавно постирал ту спецовку, на штанине которой оставалась черная слизь. Наверное, у твари с ненастоящим лицом отличный нюх. И 2 недели она ползала за мной, перетекая по ночам из подвала в подвал, через половину города. Сегодня я поставлю в туалете ловушки и куплю знакомого с рук его сайгу и все патроны, что есть. А с тем, что стучит за стенкой, я, уж поверьте, разберусь. Этой ночью произошло то, чего я боялся больше всего. Моя дочь задала мне вопрос, который поставил меня в тупик и заставил вздрогнуть. «Папа, а кто стучит за стенкой?» И я знал, кто это стучит. Оно добралось до меня. Черт, слизь, черная слизь, которая оставалась у меня на робе. Я же ее постирал вот совсем недавно. Но, видимо, этого времени хватило этой паскуде, чтобы найти меня. Ком подкатил к горлу. Стуки действительно раздавались со стороны коридора, ванной и туалета. Плохие и неспокойные мысли не покидали мою голову. Первая цель была обезопасить дочурку. И еще одно. Времени у меня примерно неделя. Именно за столько оно почти проело себе путь в квартиру, в которой мы с товарищем чистили вентканал. Неделя. С этими мыслями я лежал в кровати и слушал эти постукивания и царапания. Слышно было отчетливо, и каждый стук заставлял меня вздрагивать. Прислушавшись, я примерно понял, откуда именно они доносятся. Из ванной. Дверь в нее была открыта, именно поэтому я слышал их так отчетливо. Но как оно добралось до меня? В другом конце города живу же. Страшно. Завтра отправлю Настю к бабушке. Еще надо у соседа дробовик купить. У него вроде сайга была, отличный вариант. И я буду защищать свой дом, будь то хоть воры, хоть бандиты, хоть нечисть, как в моем случае. Эти мысли придали мне уверенности, и я решился встать с кровати и пойти все-таки посмотреть, что там в ванной.
Выйдя в коридор, я сразу же включил свет. Дверь в ванную комнату была открыта, и звуки сразу же прекратились. Квартира погрузилась в тишину. Я слышал, наверное, даже биение собственного сердца. Включив свет в ванной, я зашел внутрь. Было пусто. А где оно хоть стучало? Ага, вентиляция. Оно там. Как и в прошлый раз. В голову вернулись мысли о прошлом инциденте, о гибели парня, с которым мы работали. Страх вновь начал подбираться ко мне. Особенно в тот момент, когда я понимал, что эта сволочь сидит где-то тут рядом и ждет, пока я выключу свет и пойду спать. Ага, заснешь тут. Я взял из куртки сигареты и пошел на кухню. Закурил. Немного расслабился. Уже было подумал, что все это мне приснилось, как услышал громкий стук в ванной. Аж сигарета выпала изо рта. Глаза слипались, а мозг засыпать отказывался. Только я опять включил свет в прихожей, как стуки опять прекратились. Не спать всю ночь не вариант. Завтра трудный день, и мне нужны силы. Короче, все щели в ванную я позатыкал полотенцами и грязными вещами со стирки и плотно закрыл дверь, в надежде, что это хоть как-то приглушит стуки. И вы знаете, это немного помогло. Минут через 10 опять началось. Ну, уже не так громко. Я уложил малую спать. Лег рядом, и с горем пополам мне удалось закрыть глаза до утра. Проснулся на удивление рано. Лег-то часа в 3 ночи. Настя еще спала. Стуков не было. В полусонном состоянии я побрел в сторону ванны. Надо было почистить зубы, умыться и проснуться полностью. Зайдя внутрь, да, я проснулся полностью, но не из-за холодной воды, а из-за кое-чего другого. С крана капало что-то черное, как нефть. Я выбежал из ванной, разбудил дочь, сказал ей собирать вещи. Она нехотя встала и начала одеваться. «А куда, пап? Что случилось?» Потом объясню, собирайся, поедешь к бабушке. Я позвонил маме и предупредил ее. Вызвал знакомого таксиста Юрку. Велел ему довести дочку в целости и сохранности. Заплатил деньги наперед. Поцеловал Настю в лоб и посадил в машину. А ты? А я приеду скоро, родная. Бабушке привет. Когда скоро, пап? Да вот, день-два и приеду, не волнуйся. У меня тут еще дела есть. Девочка грустно опустила глаза в пол. Я закрыл дверь, и машина тронулась. Дела. Знала бы, что за дела. Так, сайгус забрать надо и пару капканов где-то взять. Сосед через этаж выше охотником был раньше. Сейчас что-то со здоровьем. Завязал он с этим делом. Вот у него и есть все то, что мне нужно. Вы знаете, я еле уговорил продать ее мне. Одна из причин изначального его негативного ответа – это мой внешний вид. Я был похож на какого-то начинающего бомжа. Невыспанные глаза, щетина, домашняя грязная одежда. Ну, короче, это не важно. Купил я сайгу, патронов, и как раз у него было 2 капкана охотничьих. Не знаю, на какое животное. Такой арсенал передал мне уверенности и чувство того, что теперь мне ничего не угрожает. Да уж, оружие – это страшная сила, а тем более 12-калиберный полуавтоматический дробовик. Целый день ничего странного не происходило. С крана уже не текла черная жижа, и я смог нормально принять душ, побриться и привести себя в порядок. Если честно, я даже стал потихоньку забывать про это все и жить обычной жизнью. Ближе к вечеру мне позвонила мама и сказала, что Настя доехала и они уже пьют чай с пирожками. Ну, слава богу, все хорошо, подумал я. Примерно в 8 часов вечера опять началось. Стуки. Стучало уже намного настойчивее. Прямо барабанило, как раз из вентиляционной шахты. И я почувствовал запах. Запах тухлятины, что ли. Не сильный такой, как будто пропало что-то в холодильнике. Я схватился за ружье и ждал. Не знаю, чего я ждал, если честно. Пока оно появится или пока оно исчезнет. Сила стуков нарастала. Сердце забилось чаще. Я не мог пошевелиться даже. К встрече с этим нечто
Жизнь ну никак меня не готовила. Ружье, капканы – это все хорошо, но поможет ли? Надеюсь, да. Звуки продолжались еще пару часов, потом все утихло. Зайдя в ванную, я увидел трещину на стене. В стене вентканала снаружи и обсыпанную штукатурку на полу. Вот тут очко сжалось не на шутку. Только я посмотрел на эту трещину, снова раздался мощнейший удар. Я непроизвольно нажал на курок ружья и пустил в ту область 3-4, может 5 пуль. В ушах зазвенело. Да чего же громкая вещь. И знаете что? Даже сквозь заложенные уши я услышал неистовый вопль. Кричало, как будто несколько голосов. Вперемешку были грубый, песклявый и басистый голос. Стуки сразу прекратились, и с отверстий от пуль потекла черная жижа. И крик начал удаляться. В оцепенении я стоял минут, наверное, 20, может 10, а может и 40, я не знаю. От дичайшего ужаса и неосознавания вообще, что только что произошло, я просто потерял счет времени. Взяв сигарету, я пошел на кухню, закурил, закрыл глаза. «На этом все?» — в голос сказал я. Затем раздались стуки во входную дверь. Я открыл. На пороге стояла соседка из квартиры этажом ниже. Ни привет, ни здрасте. Сразу начала причитать мне и спрашивать, что это тут шумело, и в наглую завалилась ко мне в квартиру. Честно, мне уже было похрен. Состояние мое на тот момент я даже не могу описать словами. Все, что накукарекало, я просто пропускал мимо ушей. Дверь в ванную была открыта, и она, видимо, заметив черные потеки из дыр из-под пуль, зашла внутрь. «А это еще что такое?» Проводя по жиже пальцами, спросила она меня. И тут рассудок вернулся ко мне. Я быстро достал из кармана 5000 рублей и сказал: «Вот возьмите, и вы ничего не видели и не слышали, хорошо?» Она коварно улыбнулась. «Хорошо», — согласилась она. Жили они очень бедно с дочкой, поэтому 5000 рублей ни за что с легкостью заткнуло ей рот. Я проводил ее из квартиры и закрыл дверь на замок. И что теперь думать? Убил я его или нет? Хрен его знает. С этими мыслями я разделся и лег в постель. И что интересно, заснул я практически сразу и спал всю ночь спокойно. Никаких стуков не было. Проснулся утром полон бодрости и хорошего почему-то настроения. Встав с кровати, еще не полностью проснувшись, я пошел в ванную чистить зубы. Каково же было мое удивление, когда я не обнаружил на стенах черные потеки. Дырки от пуль были, а потеков не было. Сонливость сняло как рукой. «Может, ушло наконец?» – подумал я и продолжил чистить зубы. Вчерашний инцидент я воспринимал как страшный сон. Было и прошло. Главное, чтоб соседка никому ничего не рассказала. Сайгу-то я купил нелегально, еще мне ментов тут не хватало. В общем, неделю я жил спокойно. Я успел замазать дырки от пуль в ванной. Работал на фрилансерской бирже, как и ранее говорил. Все было в порядке. Я даже уже думал забрать дочь из деревни, хотя ей там нравилось. Но как же хорошо, что я все-таки этого не сделал. Сейчас расскажу почему. Одним прекрасным вечером я вышел в магазин за сигаретами, и колы захотелось, как перед смертью. Зашел в наш ночник, недалеко от дома, а там, очередь человек 20. Потом еще знакомого встретил, сговорились мы, стояли, мандели час, может полтора, за жизнь да за все дела. Поговорили, значит, иду я домой. Зайдя в подъезд, я услышал кипиш. Много народу разговаривало. То, что произошло потом, я до сих пор вспоминаю с дичайшим ужасом. В общем, поднимаюсь наверх, а у соседки возле двери менты стоят. Дверь открыта, а внутри то ли врачи, или еще что-то типа того. И правда, возле подъезда стояли же машины, как я не заметил. Это была квартира той соседки, которая заходила ко мне и морали читала. Так вот, поднимаюсь и краем глаза замечаю, что лежит в прихожей эта соседка вместе со своей дочерью, без сознания, походу, или вообще мертвая. А изо рта у одной и у второй жижа черная вытекает,
и лица бледнющие, аж белоснежные. В голове моментально начали мониториться события недельной давности. «Ну правильно», — шепотом сказал я про себя. Руки в слизи смазала, неделя прошла. Черт. А я? Оно от меня отстало? Переключилось на соседку? Или как это понимать? И, дочку ее, наверное, за компанию грохнула. Ужас какой. Картина, которую я узрел в подъезде, стояла у меня перед глазами весь вечер. На кухне я курил и смотрел в окно. Соседку и ее дочь погрузили в скорую и увезли. А я взглядом провожал машину до первого поворота. Допив кофе и докурив, я пошел принимать душ. Но только я зашел в ванную, как раздался стук во входную дверь. Я открыл. И знаете, кто стоял на пороге? Та самая соседка, которую увезли на скорой помощи. Жуткое чувство страха ударило в голову со всей силы. Я резко захлопнул дверь, и что-то меня потянуло посмотреть в глазок. Это было оно. То самое белое лицо-маска. То самое, что я видел, когда опускал камеру в вентканал, когда трубочистом был. Оно находилось в сантиметрах в 40 от глазка и походу видело меня. А затем оно начало тарабанить в дверь. Я думал, она из петель сойдет. Я бросился за Сайгой в комнату. Пока добежал, стуки прекратились. «Ага, сука, боишься?» – про себя сказал я. Глянул в глазок. Пустая лестничная клетка. Нет никого. Короче, это уже невыносимо. Я собрался и вышел из квартиры, а затем из подъезда, и пошел ночевать к другу. Я думал, мне удастся замочить эту тварь, но нет. Уверенность сменилась страхом, который поселился в моей голове. В общем, я продал квартиру и переехал в деревню к маме. Вроде бы жизнь наладилась. Главное, что я не взял с собой хотя бы манюсенькую частичку той слизи, по которой оно могло бы меня найти. Но эта история навсегда отпечаталась в моей жизни. В деревне, конечно, жить невыносимо, но зато спокойно и за себя, и за ребенка. Деньги остались, еще немного подсобираю и куплю новую квартиру где-то в городе. Надеюсь, подобные хрени я больше в своей жизни не повстречаю. И, кстати, после этого инцидента я начал чаще ходить в церковь, хотя раньше верующим никогда не был. Если есть вот такая вот чертовщина, то и Бог, наверное, где-то рядом ходит.